Жемчужина символизирует кровь, микроостроконный смысл и техника дождя. Интересно, раз я только знал, что дракон, это мужской силы. Начиная с эпохи Хан, пятипалый дракон олицетворял императора, трехбалый – принца, а трехпалый – высших чиновников. Да, драконы – клоны, кувыркались на императорских одеждах, обвивали колонны дворца, украшали потолки, мебели, фарфор и все, что угодно. Одним словом, дракон, занимает особое место в китайской культуре. Дорогие друзья, только что мы говорили о китайской языке. Плохо и продолжим. Китая существует очень интересная легенда, связанная с Плохо и Лан. Да, по преданию, когда-то жил один талантливый король. Однажды его пригласили в Плохо нарисовать от смешанного дракона. Однако художник не нарисовал им глаза. Это удивило всех. Когда его спросили, почему он не нарисовал глаза, он ответил: глаза являются самым важным органом дракона. Если бы он нарисовал глаза, то дракон бы ожил и ушел. Люди не поверили ему. Тогда художник нарисовал двум драконам глаза. Но едва он успел это сделать, как они ожили и взмыли в небо. А два других глаз остались пустыми. Отсюда и появилось выражение «фа-ван». «Фа» — это глаза, означает «рисовать», «изобразить». «Фа» произносит, что «фа» — «фантомия». «Фан» — «ты уже знаешь». Это «дракон». «Фан» — «на такой глазу» означает «покрасить», «раскрасить». Произносится в третьем доме. «Фи» — это глаз. «Отсюда» — произносится в первом доме. «Все вместе» произносится Выражение дословно переводится «нарисовать дракона, раскрасить его глаза». Так говорят, когда хотят сказать, что кто-то вновь решающий штрих, словно словом выразить вопросы. На радио вроде большая перемена. Симптомы. Давайте повторим эти слова. Клопок на стене. Свет. И тонкие читальные стены. Сонный стен. Хуалон. Пен. И носить рышанки в стрих. Я думаю, настало время послушать песню. Да, конечно. Сейчас друзья. Для вас прозвучит песня «Слеза дракона». Лонда. Мунтен. Все силы стремлюсь к мечте. Чистая совесть — это бесконечная сила дракона. Давай она опустит мечту и создадим светлое будущее. Итак, голова звучит песня «Мечта дракона».